даже не знаю, как выехать. Я там сказала. Шаурма, что стоит в Германии? 400 человек смотрит, друзья. Я надеюсь, там хотя бы столько же лайков, потому что сегодня видел, там и 1000 было людей, и больше. Лайки ставим, не зажимая. Комментарии пишем, я все прочитаю. Обязательно все прочитаю. Блин, на стене не хочется.